Да подожди, Галя, у меня дело, у меня разговор с людьми. Всем привет, Вася, с вами Жек. Короче, Вася, у меня для вас офигенная новость. Значит, наш любимый кабинет министров, Вася, занялся самым главным вопросом в истории страны. Значит, как Украина будет праздновать Новый год? Прикинь, раньше всех, Вася, в мире заняли. Даже Санта-Клаус еще в сарай свой не ходил, не смотрел, сколько оленей пережили лето, Вася. А у нас уже идет полным ходом под Значит, смотрите, в первую очередь они уже наметили, какие праздничные дни в, этой, в этот Новый год. Значит, праздновать Новый год, отдыхать мы будем с 1 по 9 января. То есть, 9 дней вместо привычных 15. Вот такое придумали наши политики. Я вот, Вася, ради интереса, серьезно, 10 числа с утра приду под кабинет министров и посмотрю, сколько человек туда придет и что они, кроме пива, будут там принимать. Значит, Арсений Петрович, если вы не пьете, не надо обламывать людям праздники, ясно? Опять же, Вася, ради интереса. Я взял календарик на 2015 год. Мне его кандидат это Грега подарил. Серьезно, вместе с Гречкой на этих выборах. Да. Хотя она каждый раз что-то мне дарит, Вася, надо хотя бы раз за нее проголосовать, а то как-то неудобно получается. Ну ладно, так вот. Значит, судя по всему, у нас в Кабмине никого не нема, потому что они вот эти выходные дни составляли, видимо, без этого календаря. Но я, Вася, штемп умный, я все, Вася, выписал. Галя, красотка. Да. Значит, смотрите. Когда люди реально могут выйти на работу? Значит, до 9 выходные. 10 у нас суббота, так что извините. 11 у вас воскресенье. 12 понедельник, но после 11 дней праздников какая нахрен работа? Да. Значит, дальше. 13 несчастливое число. Дальше. 14 старый Новый год. Опять шампусик на старые дрожжи. Вот, короче, 15 тоже учет. 16 пятница. Хрен с ним. Короткий день, можно выйти. Так, 17 -е, 18 -е выходные, 19-е крещение. А вот уже где-то 20-го люди реального могут выйти на работу. Значит, что касается Киевля. Значит, в этом году главная елка страны будет стоять не на Майдане, как всегда, а на Софийской площади. Вася. Такое ощущение, что на Майдане что-то намечается. Ну да ладно, ладно. Значит, зато в этом году на Новый год на Софиевской вася, установят мини запарк Знаете, почему мини? Потому что большинство зверей, Вася, до Нового года реально могут не дожить. Да. Значит, главную елку страны нам подарит лично, Вася, мэр Ивана Франковского. Я, конечно, подозреваю, что это может он свою, Вася, с прошлого года, Вася, не выйти. Потому что, зная нашего Виталия Владимировича, ему легко можно впарить прошлогодний. Серьезно. Значит, дальше. Еще я прочитал, что в этом году, Вася, елку будут украшать 120 белых голубей, вася. Мне интересно, как они заставят 120 белых голубей украшать только елку, а не всю Софию Или это мэрия так придумала? Вася. Ну, чтоб типа к деньгам. Да, значит, по восточному календарю 2015 год, Вася, это год козы. Год моей тещи. Прикинь, 4 года подряд. Змеи, крысы, свиньи. И вот даже год козы. Вася. То есть даже китайцы, Вася, восточные братья, Вася, намекают, чтобы мы встретили этот год на рогах. Короче, Вася, подытожим. Значит, раз уж наши власти начали готовиться к Новому году, то и нам с вами пора готовиться. С вами был Жека. Идите, готовьтесь, живите четко, Вася, и не косячьте. Галя, сиди здесь на шухере, Вася. Я пока пойду елку срублю, пока мусора не пришли. Что ты смотришь на меня?